Всем привет! Закончили наши ребята монтаж вот этого чудесного камина. Высота у него почти 3,5 метра. Это электрокамин. И подсветка листами 2400 на 1200 Foiling Leaves. Электрокамин, еще в нем будет уголечки лежать, шарики декоративные. И вот с боковины такая вот красота. Сделан цельными листами. Работа нам тоже нравится. Смотрится очень красиво. Каркас сделан из оргстекла 4 мм. И поклейка на Titan Classic Fix розовый.